Здравствуйте, с вами Сергей, и я хочу вам рассказать о своей сигнализации. Для этой сигнализации нам понадобится факела, поршни липкие. Ну, можно сделать схему, вот у меня рычаг стоит, можно сделать схему, будут от кнопки работать. Ну, это не обязательно. Нотные блоки для этого нужны. Ну, доски или камни, без разницы что. Вот, например, показываю ее принцип действия. Сейчас она включена, активирована. Вот наша входная дверь в дом. Ну, например, это вот сейчас я выключаю и буду ходить я. Я хожу нормально, ничего не срабатывает. Все окей. Вот. Ничего не работает. Мне надо включить и куда-то уйти. Я нажимаю рычаг, она активирована. И теперь мы когда пойдем, выходим, ну, ушли куда-нибудь, например. Ну, тут приходит какой-то игрок, чтобы воровать ваш дом, поснимать там, полазить в сундуках, позабирать, там, забрать там кровать или еще что-то. Ну, что у вас есть в доме, там, что нужно будет ему. Мы включаем сигнализацию. Так, мы ее включили. Ну, заходит в игрок, срабатывает сигнализация. Так. Он может выйти с той кнопки и хочет ее выключить. Не получается. Ну и тут прибегаете вы с мечом и убиваете его. Ладно, расскажу, как она работает. Вот. От этой кнопки сигнал идет на открывание двери и на сигнализацию. Он отходит и подходит вот к этому блоку. Система тут, ну скажу, не такая сложная, но сейчас вы все увидите и поймете. Он подходит к этому устройству, рычагу. На чем он поставил здесь? Ну, во-первых, он служит для того, чтобы вы могли войти, не включая сигнализацию. Вот я выключаю, я захожу, ничего не срабатывает. Когда я нажму рычаг, естественно, через блок пройдет сигнал, и он пойдет в сигнализацию. Сигнализация сработает. Дальше к такому же устройству, только он уже не идет к этому рычагу, а он уже идет к этому устройству, забыл, как оно называется, но, короче, оно меняет с положительного на отрицательный, с отрицательного на положительный. Сигнал идет и подходит сюда. Правда, я его неправильно показал, он идет отсюда и идет к этому поршню. Ну вот, с этой кнопки идет сигнал, проходит через него, идет сюда, но скажу, чтобы сигнализация у вас работала, тут надо ставить только кнопку. Рычаг тут ставить никак нельзя. Дальше. Когда сигнал приходит от кнопки, она редстоун загорается, получает положительный сигнал. Факела, естественно, тухнут. И поршня становится, ну, нейтральные, а тот поршень задвинуться не может. Почему? Потому что он не может отодвинуть блок из-за того, что тот держит его поршень. И когда поступает сигнал опять положительный, отрицательный становится, и редстоун не горит, то поршень, естественно, передвигается и становится тут. Как мы знаем, через один блок может пройти сигнал. Он от этого факела проходит сюда и идет на звуковую сигнализацию. Но он еще отходит от этого факела, поэтому редстоуну идет на это устройство и подходит к этому поршню. Для чего он служит? Ну, сейчас я вам покажу. Вот мы нажимаем кнопку, вот, сигнализация срабатывает, он задвигается. Почему он задвигается? Мы нажимаем опять кнопку, сигнал не проходит. Сейчас я вам расскажу, для чего он нужен. Ну вот смотрите, вот подходит к двери, нажимает кнопку, не включать сигнализацию. Он думает, что если я опять кнопку эту нажму, то она, естественно, выключится.
Но этого не произойдет, потому что если нету блока, естественно, прерывается сигнал, и он не дойдет до этого устройства. Вот. Как отключать сигнализацию? Откуда взять питание, чтобы отключать ее? Вот если от этой кнопки мы ее включаем, а вот от этой мы кнопки выключаем. Мы можем, конечно, от этой кнопки включить ее. Раз, она включилась. Можно, конечно, сделать, чтобы она тоже не включалась. Это все можно делать. Вот от этой кнопки идет сигнал. Подходит. Ну, это мостик сделать, чтобы они пересекались, они не должны. Вот он идет сюда и подходит опять же к этому устройству. Устройство это легкое, состоит из двух поршней, которыми есть на два блока друг от друга. Один стоит деревянный блок, не обязательно деревянный, как я говорил, можно каменный, ну или другой. Сверху стоят два блока, и по бокам у них факела красные. Ну, питание редстоуном, и сверху идем, вот тут можно поставить кнопку, и будет включаться. Это не только устройство можно использовать тут, ну, можно использовать как и рычаг. Надо что-то активировать, он поставили кнопку, нажали, это стал положительным редстоун. Нажали второй раз, редстоун стал отрицательным. Системка в этом не сложная, поэтому делается все легко. Ну, звуковой, сама Сирена, делается легко. К ним подходит редстоун, блок любой, конечно же, кроме стекла и этого светового светящегося камня. Тут факел, потом сверху него деревянный блок, со всех сторон факела. Нотные блоки ставятся под факелом, 4 вот так вот. И в центре сам стоит редстоун. Пишите свои комментарии, что непонятно, тоже пишите, я сниму видео или напишу вам, расскажу, что непонятно. С вами был Сергей, спасибо за просмотр, ну и пока.